Чужих дітей не буває. У цьому переконані представники благодійного фонду підтримки молодіжного та олімпійського плавання, заснованого видатним українським спортсменом Денисом Салантівим. При день Нового року чотириразовий переможець Кубка світу з плавання. Заслужений майстер спорту України Денис Салантів разом з його дружиною та друзями організували для вихованців інтернатів інтернаті феричне свято, новорічна Казка. Діти, обділені батьківською ласкою, отримали чудові подарунки з рук відомих артистів, спортсменів та журналістів. А найталовиті вихованці. Інтернатів повернутся до своих одноклассников и специальными призами за перемогу в национальном конкурсе талантов в номинациях мистецтво, музыка и спорт. Интернат это не приговор. Да, есть интернаты, которые убивают детей, а есть интернаты, которые дают шанс. Вот я сталкиваюсь с интернатами, которые дают шанс детям в их будущей Я очень рада что я встречаю в жизни таких добрых, хороших людей. Вы знаете, есть один простой успех людей, которые добились его это они работали больше, чем работают остальные, трудились больше, чем трудятся остальные, и выкладывались больше, чем выкладываются остальные. Вот успех всех успешных чемпионов по спорту, всех успешных людей, которые добились в бизнесе, в искусстве, в науке. Нету волшебных фей, нет заклинаний, есть только вы, ваши черты характера, ваши желания и трудолюбие.